Привет, мои дорогие! Спасибо, что смотрите это видео. Меня зовут Оксана. Сегодня я предлагаю вам продолжить разбор одежды из секонд-хенда. Это моя гардеробная комната. Очень много одежды. Что-то ношу, что-то нет. Первую часть я вам показала. Была она длинная, в принципе. Тоже посмотрите, кто не смотрел. Вот эту одежду я в первой части вам показала. Подробно про все рассказала. Что оставила, тоже вам показала. Ну и сегодня давайте продолжим. Как видите, одежды еще очень много. И вот там на ящиках. В общем, давайте продолжим. Моя любовь к рубашкам, думаю, вы уже заметили мою любовь к рубашкам. Люблю я все это дело. И очередная рубашка с интересной расцветкой принта в клетку. И здесь, видите, сочетание что-то такое ковбойское. Но взяла, потому что она очень приятная на ощупь и очень приятна к телу. Она такая легкая, классная. Можно как в первый слой ее заправлять в джинсы, можно как второй слой подобного плана рубахи держать. И рубашка имеет хороший состав. Здесь катон и модал тоже хороший состав. Так что эту рубашку я оставляю. Так вот она выглядит по спинке. Ее я в своем гардеробе оставлю. Следующая рубашка — это винтаж. Но очень такой красивый. Вот классика всегда актуальна, поэтому вот такие классические рубашки я очень люблю. Здесь комбинация нескольких тканей. И принт полосочка такая мелкая. Здесь вот зеленый фон и вышивка. Это там не аппликация, не что, это настоящая вышивка. Вот так выглядит Карен Харт. Да. И здесь по поводу состава хочу показать вам, что это катон 100%. Как же можно было мимо такой рубашки пройти? Ну и, как я в прошлом видео своем показывала, подробности, да, когда вы сомневаетесь, брать какую-то вещицу или не брать, обязательно смотрите на внутреннюю часть обработки, внутренние швы, все должны быть очень качественными. Если вы видите вот такой потайной шов, его еще бельевым швом называют, то это показатель хорошего качества. К тому же здесь, видите, бельевым швом обработаны и проймы рукавов. Тоже хороший такой признак. В общем, рубашку эту я оставляю. Ношу я ее, кстати, вторым слоем на белую футболку. Она свободного кроя. По спинке есть вот такая небольшая кокеточка. В общем, вот такая вот рубашонка остается в моей гардеробной комнате. Так, следующая рубашка. Это рубашка от Columbia. Она в моем гардеробе уже довольно давно. Эту рубашку, извините, я уже начала, скажем, надевать в момент, когда какие-то там работы на улице, мне надо что-то сделать. В общем, какая-то уже категория рабочей одежды у этой рубашки. Но она классная. И такая. По составу, кстати, тоже очень хорошая. Тоже это 100% катон. Columbia, сделана в USA. И, в общем, такая рубашонка, но уже, как говорится, повидавшая вида. Ну, оставлю. Действительно, работать в саду тоже надо как-то красиво, да? Следующая рубашка вот такая. Ну, эту рубашку я люблю тоже. Когда говорила вам в прошлом видео, на что обращать внимание, ну, не все прошлые видео посмотрели, поэтому повторюсь, на что обращать внимание в момент покупок одежды из секонд-хенда. Конечно же, это воротничок, чтобы был в хорошем качестве. Это, конечно же, манжеты. И, конечно, вот локтевая часть. И смотрите, чтобы все швы были аккуратно прошиты. Ну, вот эта рубашка просто идеально выглядит изнутри. Опять-таки, вот то, о чем я говорила. Хорошая отстрочка и комбинация двух тканей. То есть горловина, видите, сделана. Вернее, воротничок сделан вот таким образом, двухсторонний. Такой принт горох и клетка. И на манжете тоже вот горох и клетка.
Ну, вот классная рубашка, ношу я ее тоже частенько. Ну, классическая форма, практически это обычная вот рубашка, которая не выйдет из моды, всегда будет актуальна. Единственное, как бы вот в рубашках меняются силуэты. Ну, в какое-то время, в 90-е, в 2000-е были в моде, так сказать, в тренде. Я не люблю, конечно, вот это слово, но носились рубашки приталенные, с выточками. Сегодня это, как сказать, не обязательное условие. Вообще лучше всего прямой крой. И оверсайз сейчас все равно рулит. Следующая рубашка, но эта рубашка уже трикотажная, очень красивого лососевого цвета. Магазин Санома. Ну, обычный трикотажный материал, можно подвернуть рукав таким образом. Ну, такая вот, как я уже сказала, имеет приталенный крой. Здесь, видите, вот типа выточки, ну, как бы силуэт немного создает. А так, ну, обычная рубашка. На каждый день, единственное, что цвет у нее такой очень яркий. Так, следующая рубашечка, не падай. Так, и это вот такая рубашка из ткани двухслойной. То есть она двухслойная. В общем, внешняя ткань такая мягкая, типа как сжатая. Жатка, помните, была такая ткань? Вот. А внутренняя однотонная ткань и тоже жатка, ну такая прям тоненькая-тоненькая. Это дает, конечно, утепление самой рубашки. Тоже рубашка не из дешевого магазина, тоже стопроцентный катон и спандекс. Я думаю, что спандекс это вот в составе имеет вот эта вот, наверное, ткань, хотя могу ошибаться. Ничего такого тянущегося в ней нет. Спандекс ткань, она синтетическая, с эластичной ниткой, как правило. Она держит форму, упругая, плотная. И за счет вот спандекса такой эффект натяжения может быть. То есть она немножко тянется, ткань спандекс. Так, идем дальше. Следующая вещица, которая мне очень нравилась. Которая мне очень нравилась в момент покупки. Нравится, пока она висит. Но вот, как говорится, не мой стиль, да, что ли. Меня вот эта вот блузочка немножко простит. Видите, здесь типа круглый такой ворот. И здесь все на резинке. И принт такой цветочный. И вот рукав широкий. Я как барышня-крестьянка в этой блузочке. Но думаю, что для лета дома вполне себе может быть. Хотя, не знаю, думаю, наверное, стоит избавиться, чтобы она тут мне место не занимала, да, и освободила место для какой-то другой вещицы. То есть вот эту вещицу я убираю. Так, следующее. Это вот такой кардиган. Тоже из дорогого магазина. В общем, вроде все в нем хорошо, и сидит он хорошо, и трикотаж такой комфортный, прям домашний. Хочу показать состав. Думаю, что тоже тут что-то есть ненатуральное в этом составе. Вискоза, по-моему. Да, вот. Полиэстер, район и спандекс. Вот то, что я говорила. Ткань приятная, все. Единственное, что меня не устраивает, это и цвет. Вот, ну, цвет моли, цвета отсутствие, так сказать, можно, ну, как отсутствует цвет. Вот что мне в нем не устраивает. Его обязательно нужно чем-то добавлять, дополнять. Здесь вот вроде как и пуговицы. Можно его и на, скажем, на открытых планках носить. И вот 2 пуговицы можно застегнуть. Вот так выглядит он по форме, как бы по силуэту мне он нравится. Единственное, что вот цвет приходится оживлять, либо какую-то яркую, первый слой, вернее, какой-то яркий, либо чтобы прям совсем молью не быть, прям тотал черный, и вот эта вот вещь еще как-то может быть. В общем, с цветом не очень, но понравилась ткань. Я вообще, когда покупала, думала, буду ее просто дома носить. Ну, собственно говоря, так оно и происходит. Так, следующая вещица. Вроде я как уже летние все вещи убрала. Вот подобные открытые блузы. Они у меня там на другой стойке, на другой вешалке висят. Но вот это вот как-то тут осталось. Потому что вот это
Майка, да, ну она как майка, кофта, трикотаж такой футболочный. Как база, вернее, как первый слой под многую одежду подходит. И с коричневым, и с красным, и с черным. В общем, оставила здесь. Думаю, надо ее переместить. Здесь вот она такая удлиненная. В общем, ее надо переместить в другое местечко. Так, следующая вещь. Ой, как это называется? Их бомберы, да, называют. Вот такая вот, ну, бомбер, грубо говоря. Синтетика, по-моему, вот эту вещицу мне с Shein присылали. Хотя, вот видите, 65 катон, полиэстер, состав вроде неплохой. Но вот эту вещь мне для обзоров присылали. Кто не знает, девчонки, у меня на ютубе 4 канала. И мой первый канал, основной канал, там более миллиона подписчиков, 1 200 000 на сегодняшний день тысяч подписчиков, поэтому канал тот первый, когда я начинала, я миксовала видео по одежде и по уходу за собой, поэтому одежду, которую я показывала 10 лет назад, вы можете на том канале тоже видеть, но это не 10 лет назад, конечно, это попозже, но, в общем, тогда мне на тот канал присылали много одежды для обзоров, я вам там тоже показывала. Потом некоторые видео я перенесла на этот канал, в общем, разделила по тематикам, надеюсь, что тема, если вас интересует уходовая, домашняя косметология, вы можете зайти на канал, который называется Ксана Оксана. И там все для нас красивых, все как мы любим, там найти можно. Так, следующий это жилет Кади. Отличный, 100% катон. Он такой в стиле милитари, очень мне он нравится. И, как говорится, прям и цвет, и он такой держит форму, он очень плотный. Здесь вот и карманы, и отстрочка, все у него как нужно. И эти, как плечики, типа погончики, да. И этот жилет можно носить под ремень. Здесь такая плотная широкая резинка под ремень. И, как я уже сказала, он такой плотный, прям хорошо держит форму. Такой классный. Его я однозначно оставляю. Ну, кстати, этим летом, прошедшим летом, я его практически не надевала. Когда много одежды, про что-то забываешь, что-то торопишься, не всегда можно найти, да. Вот здесь, вот видите, катон и спандекс. Состав очень хороший. Замки, он такой длинноватый. Оставляю. Единственное, надо мне как-то их, все эти вещицы пересортировать, чтобы удобно было, как сказать, рубашки с рубашками, да. Какие-то вот подобного плана футболки с длинным рукавом тоже, чтобы как-то отдельно находились. А это вещь базовая. Athletics. Хороший магазин, спортивная одежда качественная в этом магазине. И тоже от Athletics у меня вещиц много. Ну, такая тоже как база вполне себе может быть. С черным верхом, кстати, синий и красный оттенки сочетания мне очень нравятся. С каким-то красным верхом тоже вот этот яркий синий будет хорошо смотреться. Ну и спортивная одежда. Она носибельная. Ну, как правило, на сегодняшний день, так по спинке она выглядит. На сегодняшний день спортивная одежда из катона не шьется, не производится, потому что катон, он впитывает все в момент занятия спортом. Он плохо сохнет, он, в общем, не такой прям мягкий, эластичный. Хотела найти состав и посмотреть, показать. Так. Вот, видите, стоп, по-моему, полиэстер, да, написано. Вот. Но качественный, это не тот полиэстер, который был, скажем, в 90-х годах, 80-х. Сейчас все это на высоком уровне и качественная тоже одежда для спорта. Следующая такого же плана футболка с длинным рукавом. Adidas. Все как мы любим. И здесь вот все написано. Ну, обычный катон. Классный цвет, яркий. Тоже как база с джинсами, с шортами. Тоже мне их надо, да, действительно в один, скажем, какой-то ряд, в одну кучку их собрать.
Так, следующая рубашка. Это моя любимая рубашка от Jeans компания. Тут вот видите, уже пооблетел весь этот логотипчик. Их классика, выбеленный джинсовый материал. Очень хорошего качества, катон 100%. И, как я люблю, эмалевые пуговицы. Прямой крой. Можно как первый слой, так и как второй слой эту рубашку носить. Так что я эту рубашенцию, конечно же, оставлю. И вот по спинке. Ну вот фасон одинаковый практически, да. Форма воротника, форма рукава, сам крой тоже одинаковый. Вот такая еще вещица есть у меня. Так, и здесь Нордкрест. Тоже не дешевый магазин. Красная футболка с длинным рукавом. Тоже как первый фон, как первый слой в одежде может быть. Так и под эту майку можно что-то тоже, какую-то закрытую футболку без рукавов надеть. Тоже будет здорово. В общем, такая вещица. Ну и красный, как говорится, он цвет, который оживляет, украшает. Тем более девушек возрастных. Нам надо все-таки больше внимание уделять одежде именно яркого цвета. Так, вот эта вещица тоже с Shein. Тоже мне ее, по-моему, для обзора присылали. Когда предлагают сотрудничество, я длительное время, причем я сотрудничала с сайтом Shein, Romwe, еще какой-то сайт по одежде. И, в общем, была возможность выбирать одежду, но это занимает очень много времени, честно говоря. Это вот сидеть часами на этом сайте, подбирать что-то, потом снимать видео именно по той одежде, которую прислали. Ну, в общем, как бы я отказалась от сотрудничества, хотя тоже по сей день мне это предлагают делать. Но, в общем-то, мне это не интересно, честно говоря. Мне больше, скажем, интереснее заниматься именно секондом, интереснее искать именно процесс поиска в реале, вживую. Меня больше устраивает, вдохновляет и нравится. Так что как-то так. Так, следующее. Вот все. Не люблю я, когда вещь на вещи висит. Но бывает, что кризис вешалок. Видно, когда-то у меня был кризис вешалок. И вот такое произошло. Опять это футболка с длинным рукавом. Здесь, видите, Нью-Йорк. Вот это вот все. И здесь летний такой палантинчик, накидончик, как это назвать. Тут хочу показать вам состав ткани. По-моему, здесь хороший состав у этой вещицы. Так, конечно, не хочется на это все время тратить, но это, видите, тут, по-моему, 100% полиэстер, да, написано. Похвалилась, а оказывается не так. Ну, такая вещица интересная. Но тоже нужно это все перевесить. Это, конечно, не дело все это так вот. Так, следующая опять такая же тема. Футболка с длинным рукавом, но уже вот такой яркой расцветки. Таких футболок много не бывает. Я, честно говорю, я каждый день надеваю новое что-то, каждый день новая одежда у меня. И вот когда много таких вариантов, кстати, это можно и с черным низом, и с вот оттенками такого розового. Такая веселенькая вещица. Но тоже я ее оставлю, и нужно собрать их в одну кучку. Я вижу, что... Да, зрительница мне написала под первой частью этого видео, что однообразная одежда. Ну, мои дорогие, ничего нового еще... Уже, вернее, все уже было изобретено. И, в принципе, 2 руки, 2 ноги... посередине дырка для головы, в общем, все, что и нужно, да, остальное уже, как говорится, нюансы. Да, вот из этой же серии тоже футболка с длинным рукавом от Санома, и она очень интересная. Вот, как говорится, все одинаковые, да не одинаковые они все разные. Каждая имеет особенность, и как база это просто классно. Ну, в общем, вот так выглядит здесь сеточка, цветы из сетки из такой. У меня есть такого же цвета брюки, по-моему, тоже от Санома магазина, с резинкой на щиколотке. И вот вместе это смотрится просто классно. Какой-то верх можно черный кардиган или что-то такое черненькое. Ну, классная вещица.
Ну, как я уже сказала, их стоит все-таки в одно место в какое-то прибрать. Так, вот по поводу вот этой вещицы. Так, она, по-моему, даже с этикеткой, или я ее убрала уже. В новом состоянии мне досталась. Очень яркая, такая прям, ну, тоже вот из этой же оперы. И вот такая встречная полоска. Очень плотная, красивая такая ткань футболочная. Но я ее почему-то ни разу не надевала. Не знаю почему. Так, здесь вот катон. Сейчас состав показываю. Почему-то я ее ни разу не надевала, хотя она вот такая вот, ну, веселенькая. Ну, как я уже сказала, забываешь про то, что у тебя есть, и в какой-то момент не находится. Это спинка, если что, это такая спинка. И здесь вроде как все интересно. Ну, в общем, убирать не буду, а уберу именно в ту кучу, где вот такие футболки. Так, но здесь у меня пошли вот именно такого плана футболки, но здесь есть много интересных веществ. Так что продолжаем. Альфред Дюнер. Дорогой магазин. И тоже футболка с длинным рукавом, но имеет вот такой принт. Здесь вот такие разрезики. Ну, такая базовая. Я люблю, честно говоря, вот в таких вещицах ходить дома. И если куда-то надо срочно уехать в магазин, то в этой футболке вполне себе она так прилично смотрится. Поэтому оставляю. И тут цветовая гамма такая спокойная, да, ко всему может подойти. Так, а следующая вещица интересная. Уже эту вещицу я носила. И это, по-моему, Кристоферс Банк. Вот такой магазин, не из дешевых. И здесь очень интересный такой принт. Город, прям город. Здесь и река. И, в общем, картина маслом, можно сказать. Так, и здесь по поводу состава. Ой, по-моему, здесь состав у нее очень хороший. Сейчас. Могу ошибаться, мои дорогие. Так, полиэстер, спандекс. Вот такой состав. Не очень хороший. Но, похоже, я, так сказать, купилась на вот этот пейзаж. Здесь и небо такое. Ну, вообще красивая сама вот эта вот вещица. Как в таком стиле можно и джинсы какие-то, и с шортами. Такая вещица интересная. Тут рыбаки сидят. И на спине рыбаки, и на передней полочке рыбаки. В общем, такая вещица. Тоже оставляю я ее. Так, идем дальше. Вот это, как сюда попало. Сейчас, минутку. Нет, давайте сначала вот это тогда разберем. Вот эта вещица, ношу я ее часто. Тоже, вот сказать, да, цвет такой, ну, как я назвала, вот этот светло-бежево-серый цвет. Это типа цвет моли, я его назвала. Но вот в этом варианте, вот именно этот цвет на загорелой коже выглядит просто здорово. Вот такой разрез, открытые плечи, как кружево, и оно такое плотное. Все это вот так форму держит. Вот так красиво смотрится. Так, здесь вот ткань, состав район вижу, спандекс. Состав хороший. Вот эту вещицу я тоже носила, носить буду. И она и в жаркое время она классно смотрится, когда вот это все открыто, плечики. Такой цвет на загорелой коже хорошо выглядит. Так, и то, что вот сюда попало, вообще не в тему. Это вот эта вещица Calvin Klein. Я вообще вот подобные вещи, там худи вот с капюшонами, я их собрала в отдельное место. Они у меня висят тут, капюшонистые такие вещицы. Ну, как она сюда попала. Очень хорошее качество, прям для тела. Просто мягчайшая ткань. Просто супер. Ну, в общем, вот как-то так. И еще Calvin Klein. Тут у нее здесь тоже есть, видите, логотипчик. И она вся такая вот, вроде спортивная, но такая. Спортивный шик, да, можно сказать. Ее тоже я уберу в другое место.
Так, следующая вещица вот такая. И это джемперок. Но это уже не прям не цвет моли. Здесь все равно есть коричневый подтон такой. Он уже более выигрышно смотрится. И это джемперок тонкий от Chicos. Тоже дорогой магазин. И этот джемперок мне в новом виде достался, в новом состоянии. Я его и, по-моему, весной носила. И он такой прям приятненький, очень мягенький, тепленький, тоненький. Хочу состав посмотреть. И вам показать. Сейчас, минутку. Так, и опять это вот моя любимая район ткань. Полиэстер. Нейлон и кашемир. Вот как всего много. Ну да, кашемир тут чувствуется, он прям такой мягкий, приятный. Кашемир, конечно, дает тепло, несмотря на то, что он такой тоненький. Здесь по горловине вот такая, как бы резиночка поперечная. Его оставлю, но уберу в джемпера. Так, следующая блузка. Вот это была моя любимая. Носила ее с удовольствием. Все, где бы я ни появлялась в этой блузке, все говорили, что очень красивая, очень красивая. Хотя вот что тут красивого? Полоска, да. Ну, здесь вот срез неровный у нее, да, так немножко отвлекает на себя этот срез. Ну и, конечно, вот это шитье так эффектно выглядит. Вот, казалось бы, сочетание несочетаемого, да, полоска и шитье. Потому что это вот как, если смотреть классические, да, на костюм, на одежду, то это не совсем то, что хорошо как бы используется. Но на самом деле выглядит очень эффектно. И сама вот эта вот джемперок очень такой мягонький, такой хорошенький, тоненький. И рукав 3/4. Я очень люблю именно вот такую длину рукава, когда не надо подворачивать. Хочу показать вам состав. Так, здесь, по-моему, не вижу я состава. Ну да, и ладно. Думаю, что здесь тоже что-то есть. Спандекс и что-то такое, как хлопок есть тут, по-моему. Так, следующая вещица тоже из этой же оперы. И это Tommy Hilfiger. Тоже она мне в новом состоянии досталась. Но это опять-таки вот серия футболки с длинным рукавом. Ну, Tommy Hilfiger, классическая вот эта принтованная вот эта полосочка, принт-полоска. Ну и очень яркий такой лососевый цвет. Пуговицы на манжете, на рукаве. Такое украшательство. И тоже маркировка есть на самих пуговичках. Мои дорогие, вот вижу, что ролик получился длинный. Давайте прервемся, сделаю перерыв и продолжу разбор. Так что смотрите обязательно и первую часть, и продолжение этой темы, разбор гардероба из секонд-хенда. Всех люблю, целую и обнимаю. Одежды осталось еще много. Всем мира, добра и красоты. Я с вами была Оксана. Увидимся в следующем видео. Всем всего хорошего. Пока-пока.